Совсем недавно нам с Джеком пришлось столкнуться с таким заболеванием, как питомниковый кашель у собак. И сегодня мы хотим поделиться своим опытом и рассказать, что это за инфекция, как с ней бороться и возможно ли уберечь питомца от этой болезни. Это инфекционное заболевание, которое в первую очередь поражает верхние дыхательные пути собаки. Нередко его называют аденовирус, собачий грипп или питомниковый кашель. Почему собачий грипп? Да потому что по своим симптомам он очень напоминает человеческий грипп. Собака кашляет, хрипит, причем кашляет так, как будто пытается избавиться от какого-то предмета, застрявшего в горле. Иногда во время кашля из горла может отхаркиваться водянистая жидкость или сгустки белой пены. Чтобы наверняка определить, что собака заразилась именно питомниковым кашлем, а не подавилась, можно провести следующее мероприятие. Попробуйте дать питомцу какую-нибудь вкусняшку. Если в горле что-то застряло, то собака не сможет съесть предложенное угощение. Многих собак, кроме кашля, ничего не беспокоит, но когда к кашлю добавляется вторичная бактериальная инфекция, вот тогда могут появляться и другие симптомы в виде тошноты, рвоты, поноса, повышения температуры тела и даже хрипов в легких. Как же питомец может подхватить это заболевание? Питомниковый кашель – это вирусная инфекция, и передается она воздушно-капельным путем. Достаточно всего лишь нескольких секунд контакта с больным животным. Кашель потому и называют питомниковым или вольерным, что он моментально распространяется среди рядом находящихся друг с другом животных. Больше всего вероятность подхватить питомниковый кашель в местах большого скопления собак. Это могут быть массовый выгул, выставки и даже ветеринарные клиники, как произошло и в нашем с Джеком случае. Когда мы пришли в клинику с другим заболеванием, рядом с нами оказался пес, который кашлял, хрипел. Сначала я подумала, что пес просто очень сильно тянет поводок, и поэтому ошейник передавливает ему горло. Но когда хозяин сказал, что питомец кашляет уже не первый день, тогда я все поняла. Мы с Джеком поспешили выйти на улицу, но было уже поздно. Ровно через неделю у Джека появились те же самые симптомы. Он начал кашлять, хрипеть, задыхаться. Как правило, инкубационный период длится от 4 до 7 дней. Заразиться может абсолютно любой четвероногий, но больше всего заражению подвержены молодые щенки, взрослые собаки, собаки с ослабленным иммунитетом. Очень важно, если вы обнаружили у своей собаки признаки кашля, немедленно обратиться в ветеринарную клинику. Позвоните в клинику заранее, предупредите, что собака кашляет. Если вы пришли раньше назначенного времени, подождите на улице, не подвергайте других четвероногих, которые находятся в очереди, опасности заражения инфекцией. В чем же заключается диагностика этого заболевания? В первую очередь врач осматривает питомца, спрашивает, когда начались признаки кашля, нет ли дополнительных симптомов. Если дополнительных симптомов нет, врач может ограничиться только лишь осмотром. Если же есть какие-то симптомы в виде поноса, рвоты, то, конечно, назначают дополнительную диагностику. Это может быть взятие мазка со слизистых пасти или носа, клинический анализ крови. Если же собака хрипит, то врач может назначить УЗИ органов дыхательной системы.
Если у собаки крепкий иммунитет, то в течение 5 дней кашель должен пройти без всякого медикаментозного вмешательства. Ну а если же после получения результатов исследования выясняется, что к кашлю добавилась еще вторичная бактериальная инфекция, то, конечно же, назначают медикаментозное лечение. Я не буду подробно рассказывать, что это за лечение. Ссылочку на материал, в котором все описано, я оставлю под этим видео. Хочется сказать лишь одно. Без назначения врача категорически запрещено использовать человеческие препараты. Это может быть опасно для здоровья вашего питомца. А вообще, если ваша собака заболела, то следует соблюдать элементарные правила терапии. Оградите вашу собаку от контакта с другими животными. Постарайтесь поменьше гулять на улице. Заболевших щенков вообще желательно на улицу не выводить. Прохладный воздух раздражает слизистый, и недуг может прогрессировать. Постарайтесь обеспечить собаке максимальный покой. Помещение, где содержится ваш питомец, должно быть теплым, чистым и сухим. Проветривайте его только в отсутствии вашего питомца. А вообще, очень хорошо помогают ингаляционные ванны. Заходите в ванную и закрываете за собой дверь. Открываете горячую воду и дожидаетесь, пока ванная комната наполнится паром. Буквально на 1-2 минуты заводите туда питомца, чтобы он подышал теплым и влажным воздухом. Такие процедуры лучше всего повторять 3-4 раза в день. Влажный воздух отлично помогает уменьшить раздражение дыхательных путей, разжижает слизь, благодаря чему собака легче может отхаркивать накопившиеся в горле мокроты. Для скорейшего выведения инфекции из организма собаке необходимо как можно больше пить. Вода должна быть чистой и комнатной температуры. Если у животного нет аппетита, не стоит насильно его кормить. Это может вызвать рвотный рефлекс. Помимо ингаляции, для смягчения горла хорошо помогают и домашние средства. Если у вашего питомца нет аллергии, можно в теплой воде размешать чайную ложку меда и добавить лимонного сока. Такое питье можно предлагать каждые 2 часа, буквально по 1-2 столовые ложки. Теплое молоко, нежирный теплый мясной бульон также отлично согреют и смягчат дыхательные пути. Чтобы лишний раз не раздражать горло, во время болезни не следует предлагать собаке кости и твердую пищу. Если собака питается сухим кормом, его рекомендуют предварительно замачивать в мясном бульоне. Если же у вас выставочный пес и вам никак не удастся избежать посещения выставки, постарайтесь максимально оградить его от общения с другими собаками. Ежегодно проводите вакцинацию пушистого друга. Что касается вакцинации, к сожалению, на данный момент универсальной вакцины не существует. Почему? Да потому что возбудителями этого заболевания могут являться несколько видов вирусов. Вирус парагриппа, бордетелла, аденовирус, вирус собачьего герпеса. Симптомы заболевания при заражении любым из этих видов вируса очень похожи, поэтому все эти подвиды были объединены в единую группу питомникового кашля. В настоящее время существует такая вакцина, как Novavax КС, которая может обезопасить питомца от 2 видов вируса – парагриппа и бордетеллеза. Если ваш барбос находится в так называемой группе риска, постоянно посещает выставки, гуляет в местах большого скопления собак или живет в питомнике, то лучше максимально обезопасить животное и сделать прививку хотя бы от этих 2 возбудителей вируса. Однако нет никакой гарантии, что ваш питомец не заразится инфекцией, ведь возбудителями могут быть другие виды вируса. То же самое можно сказать и о повторном заражении. Если ваш четвероногий переболел каким-то одним из видов вируса, то на этот вирус у него вырабатывается иммунитет на полгода. Но если животное столкнется с другим видом вируса, то оно легко и просто может заболеть повторно. Ну вот, мы постарались подробно рассказать о таком вирусном заболевании, как питомниковый кашель. Если информация вам оказалась полезна, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки и нажимайте на колокольчик, чтобы не пропустить новое видео. Всем пока!